рации решает. Говорит, что работать не удастся. Ехали, снимает его, да. Посмотрим, сколько времени пойдет, чтобы мы уехали сами. Все, багажник открываем, складываем фишки. Да? Стандартно. Все стандартно, ребята. Как видите, немножко надо постоять с камерой, и работа заканчивается. Как всегда, под камерами работать не можем. Как мы уезжаем. Ну счастливо, счастливо.